Да. Что такое, Алиса? Ой, и белого обязательно. Сидеть. Сидеть. Сидеть, девочка. Сидеть. Алиса. Сидеть? Нет. Какая ты вредная. Сидеть. О, смотри, как белый садится. Сидеть, Алиса. А Алиса ругается. Нет, не будешь сидеть? А, ты это, просто в углу своем села. Да. Как я и говорил, это ее угол. Она в нем любит лежать и ложиться только исключительно в этом месте последние пару лет. Не знаю, с чем это связано. Это ей как-то он понравился. Белому обязательно надо там же лечь. Так, нельзя. Нельзя на стол. Нельзя, девочка. Нет, но. На стол нельзя. Надо проскрипеть что-то. Обязательно в ответ. Очень уморительно она лазит на стульях, когда они под столом задвинуты. Когда залезает и там сидит, прячется. Сладенького что-нибудь утром. Смотрите, как реагирует. Я открываю ящик. Появляется заинтересованность тем, что я делаю. А если я достаю, например, орешки? Орешки. Так. Это уже вдвойне интересно. Так. Ну. А, вот ты когда садишься. Хе-хе-хе. Очень интересно. Орешек дать? Белый. Ты мне только руку не откуси. Нет, научился уже. Хорошо. Что такое? Ты уже спрятала? Еще орешек? Что она с ними делает? Она их прячет. То есть она есть их сейчас не хочет. У нас вся кухня запрятана в орехах. А нет, вот сейчас ест. Обычно в горшки прячет. Правильно, если хочешь быть здоровым, ешь один в темноте. Белый. Возмущения твои не знают предела, я понимаю. Еще и белого коробка. А если, смотри, у меня есть еще один. Второй, Алиса, второй орешек. Алиса? А, если второй, надо этот съесть сразу. Очень неудобно брать орехи такими челюстями, как у лисы. Но орехи очень вкусные.
Вот. Прячется. Нет, все. Я увидел, сразу начала есть. Сейчас, если посмотреть, тут несколько орехов все-таки спрятаны. Алисе. У меня последний. Сидеть. И никогда не стоит гладить лису, когда она ест. Ой. Все, нету орехов. Нету. Кусаться не надо. Нету. Кончились. Но она же видит, что тут стоит большая коробка. Надо ее подвинуть. Дать еще по одному последнему. Это уже третий последний орех. Да. Вдруг белый возьму. Ой, как себя ведет лиса, которая прямо хочет очень-очень-очень поесть мясо. Ой, да. Сегодня и виноград ела, что только не ела. Все, рыбу ела, все ела. Все, чтоб только поесть какого-нибудь сырого мяса. Кашу ела. Все. На самом деле она уже получила сырое мясо, поэтому все, говорит, давай еще. Да? Вкусняшка. Ой. О, тихо. Так, на меня не нападать. Со мной не ругаться. Я тебя кормлю. Она жалуется, что я такой непонятливый. Не могу сразу понять, что ей нужно. Нету. Вот ты какая. Да, сейчас дам я тебе, дам. Тихо. На все вопросы, зачем Алисе картошка, морковка и так далее, еще раз отвечаю, нужно разнообразие в питании. И рыба тоже для этого же. Все получают разное питание. И именно поэтому у Алисы такая шуба хорошая. Потому что она ест не только мясо. Но сейчас в данный момент придется дать ей, да, мясо. Ё-моё. Да, я тебе даю, да. Вот, твой, да, пошли. Пойдем. И именно так Алису можно увести спать. Пошли. Пойдем. Покажешь, где ты спишь. Пошли. Вот всем покажешь, где ты спишь. Пошли. Да. Показывай. Это не где спишь, где ешь. Ну-ка, пошли. Вперед бегом. Пойдем. Бегом. Ну, видите, какая покладистая лиса. Бегом. Давай. Пойдем.